Письмо. Вам пишу письмо одно. Необычное оно. Вместо марок три снежинки, а конверт из чистой льдинки. А письмо не на листке, а на беленьком снежке. Скоро-скоро к вам примчу, на метелях прилечу, запляшу и закружу, снегом землю наряжу, и деревья, и дома, и подписана зима. Взмахнула пышным рукавом волшебница зима, и засверкала серебром снежинок бахрома. И первый снег, он белый, чистый, кружась, как бабочка, порхал. А одеялом белым и пушистым он тихо землю укрывал. Покрыты мягкими снегами кусты, деревья и дома, как белоснежным покрывалом их всех укутала зима.